Ой, Поэт вернулся до поэта, это самое важное. Поэзия головная в жизни. Ну, я так ну, вот ты так видишь, а есть прозаики. Да. Прозаика дошел бог. Пойду я по телефону и семье. Спасибо. хвора. любимые вещи, ну, при нам с ней, которые... С наших гостей. Я поганый. Мне добро споганью. Волк шаленый и лис худы мне сябры. С ими разом гонями я бегу до живой воды. Мы на усход наши морды ускинули, наши лапы вздымают пыл. Мы живем, мы еще не сгинули и бежим не за сил сухожилий. Напявши патова прорываемся на простки отшуваючи кожным атомом нашей крушни, ролю, пески. Мы расисты, мы рассадники новой воли. Нам треба шмат, обминаючи полисадники. А мы дожим на простор закрат. Ну Каляды недавно минули и ты, и Каляды, наши, и беды. не наши, и православные католицкие, и, и еще разом. Каляды. Постное кутя, Не пишет письмо, органистка висит над установой стяг у всенародного фашиста. В пироходах продают подпольную литературу, какую в Вильне выдают мне. Неведомые структуры, зима крыху, сняжок леть-леть, Бомжи окуповали крамы, где можно телы свои хреть, Наколки синие и шрамы. Зима вернулась, я а дали бог, иду с прогляду модернистов И клича, что сте за порог, у Запорожья рекон кислый. Приходите, глядеть мой старенький теле, Мы будем у двох на самоте, На митусь, у мягких фотелях, И вы мне расскажете нечто Про то, что иншим до фени, Что в краме скрутили вам решту, Что в вашей маленькой жмени Не маете вы ничего, Что хочется вам просто, Як иншей любой жанчине, Мужчину любого росту хай навод не разумеет, как только был зрядку побач. Я вечно один, и на философии книги то мы заходьте без эпитафий. Мы будем с вами на ты, а с нами будет даль Бог же. То есть третий, как быцем сам злыш, нашептывающий, пригожа, про Хельсинки и Париж. 90-е те самые, так как вот, они, которые любят вспоминать лихие, были наполнены надеями, сподеваниями и уреште с молодостью властной и, и молодостью ну, тут присутных моих сябров. Тогда писались такие тексты. Пригожие. Пригожие. Это пальцы тонкие, в сребных перстенках, и пальцы, какие на пляцы формуют кулак нашей эмоции, Привожая это свобода. На рыжей листоте в осени, с чистого леду, старая винтовка Мосина, Привожая это жанчины, сдольная здравить. Пригожа и только встает причиной, Что долго терпеть не может. Не треба так хваливаться, И она погуляет и вернется. Шукай же, мужчина, працу Для рук твоих, душих и сердца. Так самое зимовый, 12 снежня, 97-го года. хитрыми, не чистыми, как лилей, и першими в черных списах добрыми будем, как матки, как светлые сны и мрои, жанчины, не бы оплатки, мужчины, как сталь для сброи теплыми будем, как древо, и щедрыми, как на будем не справа, не слева, а там, где нам будут рады, будем, как травы у росах, как белые гиацинты, как червенские покосы, как залежи антрациту, тихими будем, как голли древол хвойной породы, как паутинка со столи, как первые легкие роды будем, браты и сестры, субольно крочить у нас будем, как меч острый, как чашки рабочий заступ. Спасибо, Потому что еще нужно дать слово людям, и, потом перейдем до питания, не Не будем Павел, ты 90, ты, ты, ты инши, добра. окей? <laughs> ну инши, а, ты добра? инши. Доброе. Это э, верш, по просьбе Смитра Пишнева, это один из первых моих вершев конца 80-х годов, який был измещен у один э, подсоветский нижний ссср СССРовских СССР часов сборнику кальварийские клены и у, э, у книжцы и за якую я отримал один в своем жизни гонорар за книжку. Это не, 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 то, что за свои грошки. Ну, не от нас, Вось, а э, были такие часы, там можно понять, что э, кто-никто еще, еще вспоминает про, про СССР, и как там добро было. Хотя у меня есть и много других воспоминаний. Вот, я мне назад в СССР совсем не не закликаются, а наоборот. Кальварийские клены осенние скинули в горы. Квадратура вакон подшарнела на тварах домов. Завострились скулы за и черные шторы захинули от свету людские и радость, и кровь. У кураки раки брудноперые падают в и бегуть неохотно по мертвой поверхней круги, Листопадовский ветер хистая рудые талюшки. На безлюдных бульварах скуголечи жутко с нуды. На брутальных припынках плакатность урваных афишах Под ногами прохожих кончается сегодняшний день. Мы на белых полотнах на ново историю пишем, наступающий смело на уласный, сполоханный тень. Мы просто лаемся, потому что мы один одного не любим 90 ну, с 90-х годов. Но справа тем, что мы любим один одного и положаем век литературы. Ну вот, а головная. В остальных моментах я тут... Я традиционно. Подождите, отрыв... я сейчас отрыв... отдам слово нашему герою. Я тут выпадково, я человек, який не господар, это книгарня. У нас господар книгарня это Егор Федоров. Я занимаюсь его доведством. Я вельми люблю э, нашего сябра, який пришел сегодня. Я люблю поэзию Славы Домовича 90-х годов страшен. Я это признаюсь, публично и не, не ховаю это. И он потому что мы сигруем не первый год. егонные книжки выдадены у творец, вольных литераторов, яны захопляли многих. Хлопцы девушек, справа не в этом. Послушайте, мы находимся, и он спробует донести до вас, что с я не спробую в этом есть. У Ее спробую донести некую новую думку. Я спробую его обрежевать поэзией. Нет, смех-смех. — Ты, Большач, ну вот ты хочешь, книжка продалась, а книжка продается в Я устойку будешь платить. — Я Это думаю, я что вот в простора пространстве, Дала поэту бесплатно провести в эту импрезу. Никто ничего не зарабляет. А 6% НДС? 6 тысяч. 6 тысяч, 6 тысяч Что, бесплатно? Что? Испитеры. Владовество да. гуляв и не взяло ни одного копеечной проведения проведения этой импрезы. Я годовиду докладно. Нет, почекайте. Это... Нет, нет, без ряда в не Нет. Пошел домой за эту импрезу ни копейки никто не берет. Мы вас пустили, бесплатно. Да. Я хотел обучить меньше. Я хотел обучить то, что я собиста. уважаю Славина Адамовича, Гляфа, у нас у Гляфа Подходит больше 15 человек. Клиентой пошло. Мы окупляем годы просто. Мы лезть в и выживаем. Нам деле важно, когда вы приходите, если нас подтримиваете, ведайте. Просто так. Приходите, приходите до нас. Мы на самой справе только чинились. У нас нема не ни У нас есть инвестор на старте. Мы уже, и он скончился. А, Сламир Довольнич наш не инвестор. Мы его потрепали, он боится, что мы возьмем у него гроши. Славир, мы тебя взяли хоть копеечную? Мы взяли, не копейки. Может, нам Соломир покажет как? Добро. Не, он боялся, что взяли копей копейку. Славик, не вот за копейки, все копейки отдавай че-то чем. Я обязуюсь вернуть тебя совисто, к помолился. Не валюсь. Вот я что еще хочу сказать, что у нас завтра открытие стало. У нас вот сбоку. Это грузинский мастак. Хабер Гагухин. Я с ним Себру 20 лет, и со Сламиром. Я забыл про это. С 90-х годов. У нас померло шмат Сибров, но мы их сгадаем, и мы знаешь это моста грузинский уже 20 годов в Беларуси. Вся выставка, оформляется при вас, это самая лепшая выстава, а грузинская, грузинская выстава, в за опошние 20 годов. Каха – это мой сябра и сябра наша простора. А наша простора – это вы. Я вас всех запрошу завтра в 15.00. И он старается, и он обклал. Все организовывать. Это жил без графика и скульптуры. И поверьте мне, мы завтра в 15.00 не он Прикалывается. Мы с Мы все сделаем, Разум. Добра. Добра, Али -каха? Это святое. Но давайте сегодня завершим вечеринку. Я далеко не знаю, когда он будет на штосте, я его да. грубо... грубо помню. Ё, митя, господин, я тут, я тут. Реплик, я тут. Так? Я тут. China реплик,